Всем привет, дорогие друзья. Я не знаю, сколько я буду дней продолжать вот так вот часто записывать видео, но так как каникулы, я записываю, когда есть свободное время. О, это уже получается третья по счету часть. Кажется, зашла? Нет, я пополняю копилку. Ладно. Итого у меня на счету 0 рублей. Блядь. Так. Я потом в Sims пойду кипы, да? Так. Ой. Чё ты? О, склад! Я нашел склад. А почему я не могу бегать? Чё? А ты ж хотел на какой-то... Ну да. Вот, да. Рядом, кстати. Рядом. Ну рядом. покажи ты где. Вот она рядом. Нет, Склад? вот тут. Или где? Вот тут, да. Тут, да. Вот это вот. Voice only. И чё? Ну, там, короче, она закрытая, я не знаю, как Ты открыть. где? Я тут. Фломастер! Да. Свистни. Свистни! О! Видишь? Вот. Да. Скажи, когда нужно еще посвятить. А я пока что буду обустраиваться тут. Да куда? Свистни. Да блин, так энергия тратится. Да мы тогда сейчас еда. Ой, я еду вижу. Подожди-ка. А я вижу это яблочко ненужное. Моё. Только так же каждый сам за себя. Так, ты где у нас? Ой. Вон, я тебя вижу. Прям видишь? Ну не вижу. Так, я не знаю, но мне тут было нормально, поэтому сейчас я поставлю. Как всегда. Да срать пошла. Чтоб не запутаться. Нет, надо тебя найти. Вот так. Ты так далеко так, не понимаю. Сколько я уже иду к тебе. Все, я вижу ту площадку. Где ты был? Какой? Или нет? Фломастер я второй нашла. Только первый мой будет, который я нашел. Я похожа, то есть... нет, это какая-то массинка. Короче, ты где? Свистни. Ой. В смысле, вы в другом месте, что ли? Не, не в другом. Вон. Стоишь, я не понимаю. Стою. Я тебя не вижу, блин. А я к тебе подхожу. О, еда. Где, блин? Свистнуть. Подожди, я вижу каких-то челиков, но у тебя. Свистни. Ой. Свистни. Да что ты так далеко-то, я не понимаю. Ты где? Да иду я. Я третий фломастер нашла. Это ты? О, нет. Тут лампа какая-то. Давай ты теперь ко мне иди. На, можешь встретиться. Вот, я нашла тут нам светяшек. Только можешь свистеть, еду, если что, у меня возьми. Так. Я сейчас окончательно обосрусь. Ой, дедушка, звони. Слушай, а у тебя чилить это будет сегодня? Да, в 5 часов. А что делать, футболку эту? Бежим. Так, что? 5 часов будет? Приглушим. Наконец-то мы нашли друг друга. Да уйди ты, я нам делаю. Я тоже пошел. Ой. Да ты... Помогите. Я не могу зайти. Сейчас-то я... Да я проход делаю нам. Сейчас, маленький. Да отойди. О. Ладно, ща. Так, я пошла. Вот так. Возьмешь чтоб ты рюкзак? Ну, что? Короче. Ладно, я рюкзак взяла, на улице я жду. Бочком. Я жду, а то я спаюсь. Ты что, так копаешься? Куда?
Так, сначала за лампой. А я пошел в наш дом. В смысле нашла? Наш. Так, фольганю. Когда У меня уже обустроено. Только... Мое. Не знаю, мне как-то сейчас вообще не страшно ходить ночью. Да мне тоже. Можешь мой перетащить, чтобы если кто-то пришел? Я сломал управление. А, вот все. Подожди, а там еще есть проходик? Да, проходи. Это мой? Да, это твое. Где? Не, это мой, это мой, это мой. А, мой? Ты что, там оставил? Да. Это, ты поставила там, где дом, Сева, отметку? пойди быстрее, да, я, Сева! О, Ладно. иду. Так. Сейчас. Немного отодвигаем. Вот такой маленький проходик. Что мне нужно? Первое. Диван. А, не, коврик. Да, Сев, М. иди дверь закрой. Я телевизор выключила, ты дверь закрой. Оп. Да, идем. Так, сейчас. В общем, ковер принес. Мне нужен телевизор. Только я не знаю. Ну, ладно. Что-то мы возле склада прям заспавнили. Ну, не, Заспавнились и пришли как. да. Вообще я это... Хьюберт я вижу. Я знаю, я его видел. А, да. Котик, Где? который у тебя был. О, Катя тоже. Но это мой телевизор. Да уйди. Короче. Чтобы тебе и меня было слышно. Четко. А, наушник. Дай. Мне там, наверное, будет... А как? Да уйди. Это мое. Это мой дырка. Теперь мне нужна лестница. Готово. Да, да. А где будет у меня проход? Вот тут. Прям, Вот так вот. прям, да. А я сделаю все по красоте. По красоте. О, котика видно и все такое. Незваный гость. А, ой. Я что ли? Там Нана какая-то. Я знаю. Сева. Нам капздец. Так. Я пошла со своим светильником. Так, помоги. Не, стой, а давай не будем уходить, если он... Нана. Я вот сюда на полочку спрячу. Сева, он хочет к нам пройти. Чё ты свистишь? А, ой. Сева! Он хочет к нам! Бля! Бля! Я Всё. случайно в настройки, ой. Ксюш, ты где? Мне мама говорит пойти. Короче, сейчас будем еще миллион лет его прогонять. Ну ладно. Подождем. В общем, я остался один, потому что моя сестра ушла отдавать справку на то, что она не пойдет в школу. И... Ну чё?
Потом подождем и все, вернется. Кстати, фломастеры тут. Ладно. Нужно вернуть. Сейчас. Оп. Красный. Желтый. Ой. Подождем. Вот что. Так. И, короче, все вы ушли из нашего дома. Ран, Вася, ран. Ран, Вася, ран. Ран, Вася, ран. Так, сейчас. Я, короче, ее украл. Нет, по-моему, должна быть кровать. Не, я хочу делать тот домик, который был в прошлом видео. Ой, не. Ну, короче. Украли. Мне нужны лестницы. Где лестница? А вот. О, не такая. Вот такая. Не боимся, это я просто хочу хавать. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Кушаем. Все. А у меня хавчика нету больше. Ну ладно, найду. Нету. Он, по-моему, там горку свою ищет, а она у меня. Ну, конечно. Уйди! Ну, ок. Вот так. Короче, девочка попросила пережить ночь. Ну ладно. Она хотя бы ничего не крадет. А вот этот вот. Да блин, ну уйди уже. Пока что еще ни разу не помер. О, ушел. А, или он вышел. Он вышел. И она вышла. Что-то все вышли. Сколько там осталось-то?
Короче, пофиг. Идем на склад и собираем. Так, сейчас. Ставим вот так. А у этого чела там что? Обычно такой подъемчик и все. Ну ладно, так как он уже вышел, можно забирать. Масломастер на месте и тоже. Так. И пока что можно подниматься вот просто вот так вот. Можно еще сделать балкон. Тут закрыть дырочку. Вот так вот. И... А как положить? Вот все. Да как? Вот дырка. Да ё-моё. Ладно. Яблочко. Пуфик можно с собой взять. Это нужно. Так. Поворачиваем вот так. Тут у нас будет просто вот такая вот как гостиная, а наверху уже будет спальня. И... Дощечки. Так, сейчас гирлянда нужна. Это нам на второй этаж. Только нужно определиться, где будет кровать. Ну, пусть будет вот тут. Э, Так, сейчас. Вот так вот. Не, вот тут вот. Пусть закроем.
Ладно. Сейчас тут дощечки соберем. Сделаем балкон и потом отправимся за гирляндами. Вот так. Ну, я не знаю, моя сестра забыла про второй этаж или нет. Ну, хотя ладно. А может быть, мне немного коврик подвинуть? Да, да, вот так вот. Сейчас. Кладем вниз. Вот так вот. Еще один нужно поставить рядом с кроватью. А, горка у нас, получается, будет. Хотя нет, нам не нужна. В поиске ну, не в поиске. Комп. Это что? Ну, вот это можно. Влезаем. И идем на второй этаж. Зачем я свет? А почему нельзя поставить? Вот. Сюда. Сейчас тогда делаем второй балкон или... А, нет, делаем второй этаж. Там потолок и все такое. Потом делаем балкон и за гирляндами. Так, сейчас. Оп. Так. В общем, сейчас ночь. Я могу показать обзор. Точнее, рум-тур. Это комната сестры. Я поставила дверку. Не. Вот. Пофиг. Вот это. Телевизор, это ее фломастер. Тут кровать. Тут гирлянды, вот тут балкончик. Это вообще не стекла, а стеклянные столы. Еды мало, а нормально. Может, все-таки это? Вообще. Жим. Вот сюда. Ой, не сюда. Вот так вот. Нормально. Дальше нужно еще 3 лестницы, чтобы вот тут вот сейчас
Вот тут, вот так и вот так. Только, может быть, подвинуть немного. Ну ладно, подвину. Давай. Вот. И второй. Только так, чтобы можно было пройти. Сейчас. Вот сюда. Бежим, бежим, бежим. Так, сейчас вот это вот так вот. А вот это... Ой. Я видел, где-то дырка там была. А, ну вот. Так, сейчас. Вот так вот. Сейчас может быть лестница. Только с бубнями. А, ладно, сейчас. Ну, нормально так. Обустроились. Я еще один фломастер нашел. Он переливается так же, как вот эта гирлянда, и так же, как этот фломастер. Я не закончил. Не, наверное, можно и сейчас. Берем. Вот так, а это вот так. Вот все. Тут уголок и еще один. Одну лестницу, еще одну. Потом начнем гирлянды и потом все остальное. Еду и показать еще сестре нужно. Вот, все нормальный балкон. Только туда еще нужно какую-нибудь... Нет, тогда можно вот стульчики. Нет, не диванчик. Да. Ладно, сейчас.